Далеко ли за морями забрызла книга ранее в королевстве тридевятом умер царь старшим братом. Принят был такой указ, чтоб не спорить каждый раз за отцовскую корону, без обид и без поклонов жены взять царевых дочек из соседних стран и прочим. Будет брак с приданным царским, сам Андрей княжне болгарской. Без раздумий в дальний путь отправляется, ничуть не печалясь об указе. Средний Степа без оказий собрался в столицу Град, где живет король Игнат. У него ведь, между прочим, целых 5 царевин дочек. Тут и младшенький Ванюша, чтобы брата не ослушать, оседлал коня гнедого и пустился в путь у Бога. И дряхла старушка в поле повстречалась Божьей волей, привела тебя судьба. Я от старости слепа, доведи меня к избушке, что у леса на опушке. Не останусь я в долгу, да советом помогу. В это время брат Андрюша заплутал в лесу. Послушно рысью ехал верный конь, рассупонилась супонь. Вдруг на жеребце не кстати, отдохнем маленько, дати нам не встретятся в пару. Эх, в такую бы жару выпить бы по шману кваса из отцовского запаса, да в прохладе подремать, лук заменит мне кровать. Ты кауры волю, тут траву пощиплешь полем. Может, ты, мой верный труд, отчего печален слух? Уловил какой-то шорох, видит в небе перьев ворох. Отбивается отважно от орла голубка, машет бедной одним крылом, вся изранена орлом. Без раздумий тут Андрей лук достал и точно в цель попадает он умело. По делам тебе за дело, отвечай, лихая птица. Глядь, а перед ним девица оказалась, да, какая. Правда, кровью истекает правое плечо. Андрей к ней бросается скорей, рану ей перевязав, смотрит в синие глаза. И за этот краткий миг сердце тропкой напрямик отправляется навстречу чувству новому замечен. Дева интерес Андрея, а смущение розовея произносит дева вслух: как зовут тебя, мой друг? Дочка я царя лесного, отплатить тебе готова за спасение от смерти. Мне, красавица, поверьте, ничего от вас не нужно, только вам хотел бы мужем верным стать и жить в ладу. Я и солнце, и звезду вам готов достать с небес. Я согласна, только лес я отцовский не покину, не поеду на чужбину. Коли хочешь быть со мной, то забудь про дом родной. Оставайся в нашем царстве, в 30-м государстве станешь ты царем лесным. Я согласен и к родным возвращаться я не стану. Брату среднему Степану я оставлю царский трон, пусть умело правит он. Так остался брат Андрей вместе с суженой своей, девой юною Олесей в царстве древнем Междулесья. Средний же царевич Степ, жеребца пустив галопом, поспешил в столицу Град, где живет король Игнат. У того, как он слыхал, дочек 5 без жениха. Проскакал уж верст немало, незаметно ночь настала. Впереди прибрежный кряж, и решил царевич наш там укрытие искать, отдохнуть, поесть, поспать. Он вдоль берега прошел, грот увидел небольшой, там в скале прибрежной рядом. Лишь бы не было там гадов, он подумал, с надеждой поспешил туда. Но прежде средь песка увидел в луже он рыбешку, вот и ужин. Произнес Степан довольно запеку в углях да с солью. Вынул рыбу из воды он для будущей еды, только вот в его руках рыбка дернулась слегка. Чешуя при лунном свете заблестела, и заметил парень капельку слезу на очах ее внизу. Где-то в сердце жалось что-то, и не очень-то охота мне ни рыбы, ни ухи, да и прочей требухи.
царь из заплечного мешка. Вынул Степа 2 куска хлеба с сыром до водицы, чтобы в ужин подкрепиться. В грот забрался и уснул, а морскую глубину диво-дева покидает, на песок морской ступая. Разговор ведет с волной, словно живностью ручной. В грот заходит осторожно, черноброва белокожа, золотом копна волос, светлый глаз, курносый нос. Сон царевича глубокий охраняет от мороки, тогда самой до зари, чтобы гады не могли причинить парнишке вред. Весь змеиный он норе, спать улегся, как назло, вино не привело. Солнце первыми лучами, он проснулся, зазвучали в голове колокола. Вот она богам хвала, жизнь моя, любовь, жена, что судьбою мне дана. Кто ты, красная девица, на тебе хочу жениться, жить семьей в любви в ладу, коль прогонишь, пропаду. Я царя морского дочь и могла сегодня в ночь распрощаться с жизнью глупо, стать твоей пищей супом, коль меня не пожалел бы и рыбешкой мелкой съел бы. Ты же жизнь мне сохранил, глядь, они уж не одни. Из глубин морских выходит царь морской, на подходе 2 десятка слуг морских, с ним русалов водяных. В жены дочку я отдам, царский сын, но навсегда ты уйдешь в морское царство, 37-е государство, чтоб преемником моим стать. Однажды я засим передам вам все богатство моего морского царства. На девицу гляну Степа, это было бы неплохо, но согласна ли ты, царевна, стать женой мне в жизни верной, матерью моих детей до последних наших дней? Чуть зардевшись, дева скромно улыбнулась и огромной их морской волной накрыло. Что же дальше с ними было? В грот Степан с женой Мариной, поглощен морской пучиной, править стал своим умом в королевстве 37. Где же младшенький Ванюшка? Он по топе и по суше, вдоль болота по тропинке вел старушку под осинкой. Отдохнуть присели вскоре, в откровенном разговоре рассказал старушке Ваня, что царевич хоть и странен, простенький наряд его, он в дороге от того, что скончался царь, а братом издан был указ когда-то, чтоб не спорить о короне, без обид и без поклонов, в жены взять царевых дочек. Будет брак с приданным прочим. Он в дороге дней немало, заплутал сначала Мара, видно, по лесу водила, там же в зарослях кизила. Пообдер одежду он, но закончился кордон. Лиса странного и в поле встретил уж старушку вскоре. Вот решил помочь убогой, к дому проводить дорогой. Встрепенулась тут старушка: а теперь меня послушай. Я сама царица ночь, и хочу царевну дочь замуж за тебя отдать. Мне такой по нраву зять. Дочь моя умна, красива, работяща, не спесива, да имеет дивный дар, ткать ковры у них как пожар. Солнце золотом пылает, землю травкой устилая. И ложится на ковер, хоть в какой худой шатер. Ты повесь то рукоделье, сразу счастье и веселье входит навсегда в тот дом. Дочкой созданным трудом можно и обогатиться. От того ее, как птицу, посадил в темницу клетку злой колдун. И очень редко можно встретить уж героя, что помочь готов. Ведь трое скинула уже бойцов, бравых, смелых молодцов. Коли трусить ты не смея, дочь спасешь мне от злодея. В жены девицу возьмешь, будешь счастлив не за грош. Сможешь дочкино искусство продавать, не будет пусто никогда в твоей казне. Лад творить ей как жене, от рождения дарен был тоткой матерью судьбы. Разве могут быть сомнения колдуну без промедления? Я отправлюсь и девице помогу освободиться
от злодея колдуна. Не спеши, Иван, одна, для тебя вещица есть. Невидимка, плащ ты весь, им укройся темной ночью, и пройдешь, где лишь захочешь. Незаметно ото всех там клубочек без помех. Путь короткий он укажет в терем колдуна со стражей. Сам, Ванюша, разберись, обмани или притаись. Попрощавшись со старушкой, поспешил он тропкой нужной, что клубочек указал, и лишь пыль летит в глаза. Ночь почти к исходу, дня второго в непогоду. Прибыв в терему меж сосен, ветер вмиг глубоко носит. Осмотрелся Ваня зорко, у забора бревен горка. Если встать на самый верх, можно перелезть поверх. Темноты Иван дождался, плащ одел и попытался в терем тот тайком пробраться. Зацепился как-то пальцем за тесемку от плаща. Все невидимость прощай, спешно в горницу увалился, в ту, где свет слегка светился. Там за прялкой у печки пряла девица сердечко. Ване замерло, как будто и пробралась в душу смута. Синеглаза черноброва, кожи цвета бой слонова, как тростиночка хрупка, медь волос волной слегка. Он девице красной в ноги поклонился на пороге. Я защитник, а не тать, и пришел тебя спасать. Матушка твоя в печали, по тебе скорбит, скучает. Мне поведала с тоскою про твой плен, с бедой такою совладать решил злодею. Я отправился твоею матушкой, был дан мне плащ. Невидимка, неудач, я в дороге избежал смерти люда и грабежа. Видно, что в конце пути смог тебя душа спасти. Как зовут тебя, краса? Мне уж нет пути назад. Без тебя, краса девица, нет несчастья, ведь влюбиться я успел за этот миг. Волей матушки жених твой, теперь я ночь царица, так решила согласиться. С ней решил и не жалею, рад назвать тебя своею, и невестой, и женой, быть всю жизнь с тобой одной. Засмущалась и зардела тут девица, да не смела, подняла глаза на Ваню и ответила: забавен монолог твой, гость незваный, но отвечу без обмана. Я не пленница, а гостья, просто матушка от злости навела. Поклеп на папу, разженились ведь, но плакать да к царице не по рангу. Душу вынув наизнанку, ополчившись на весь мир, заперлась в стенах тюрьмы. Боли, гнева и обиды, оттого она не видит, что ее война с отцом. Грудь сжимает мне кольцом, как-то чтобы сговориться. Батюшка, ты ночь царица, заключи уговор, и я живу теперь с тех пор. То у матушки полгода, то у батюшки свободы не лишалась я, поверь. Отворилась дверь, старец в горницу зашел, снял небрежно капюшон. Зорька ясная, заряна, гости в доме, но охрана мне о том не доложила. Заскрипевшая пружина лишь поведала о том, кто и как попал в мой дом. Водит Кем клонился, да учтиво обратился: я царевич младший Ваня, в 39-м царстве званий. Батюшка имел немало, цесарь-царь, король. Звучал очень грозно, но седмиц помер батюшка. Жениться старший брат велел нам дружно, в путь пустился я послушно. В королевство, царство страны, в поисках жены с приданым. Был в дороге дней немало, даже заплутал. Сначала встретил путницу старуху, что дряхла да близорука. Вот решил помочь убогой, к дому проводить дорогой. Вел старушку, притомились, отдохнув, разговорились. Мне поведала она, что бедой удручена, что она царица ночь, у нее еще есть дочь. Ей такой по нраву зять, в жены рада мне отдать. Говорила ночь царица, будто да есть у девицы. Ткать ковры, что каждый дом наполняют фраз добром.
Только данное искусство не пустяк, злодеем шустро дева в плен лихой взята, и она в сии места в путь отправила, чтоб дочке я помог. Сейчас полночный я царь солнца, государь, царство ты второго встарь. Был известен, как Ярила, ночь царица подменила правду сказкою иной, а вся правда пред тобой. Мне была женою ночка, и растили мы с ней дочку. Но спустя немало лет мы повздорили навет, навели лихие люди на меня. И пусть осудит кто меня за малодушье, но жена мне, плюнув в душу, дочь забрала и ушла. Наступила в мире мгла, мы расстались, столько боли причинили, я не спорю. Только мы с тех самых пор стали враждовать без ссор. Наши встречи не случались, и решили мы вначале ради дочки сговориться. И полгода ночь царица с дочерью вдвоем жила, а потом из-под крыла отпускала дочку нашу в мое царство. Но пропажей назвала она все это, храбрецов находит где-то, чтобы дочь домой вернуть. Ты зато не обессудь, только есть ее слова, мысль хорошая, права. Жонка бывшая лишь в том, чтобы зять увел в свой дом. Нашу дочь, видать, пора ей уехать со двора в дом супруга молодого. Не прошу, царевич, много, дочь беречь ее тихонить, чтоб пожизненной едоли под руку с тобой прошла. Дай ее рука несла, должен счастье вам принесть. Только помни, что твой тесть будет строго наблюдать, чтоб никто и даже мать дочке зла не причинили, чтобы счастливы все были. One, two, three, four. Дочка, зорюшка, заряна, все читали и замуж рано, но летят года, как птицы, глядь, мечтают уж явиться. Решено, закатим пир, свадьбы шумной на весь мир. Прекратятся сразу склоки, с кем быть дочери уроки. Мы усвоим, не забудем, может, не узнают люди, как ночь солнцем воевала. Может, лучшего финала наш союз достоин, впрочем. Может, у Заряны спросим: дочка, Зорька, дай ответ, замуж ты пойдешь или нет? Тятя мне ли с вами спорить, меж лесов и лукоморий, да меж гор, где австр хребет, вас отец мудрее нет. Мне сей молодец по сердцу, он открыл светелку дверцу, и мое сердечко вдруг в раз ускорило свой стук. Вот и славно, по указу мы устроим без оказий свадьбы пышное торжество. С государства твоего в гости ждем родни посольства, а потом на обустройство будет месяц или два. Государь, ты, Иван, будешь славным, это видно. Государство плодовито, люд твой честен, трудолюб. Но царь солнца не стерплю, заблужденье ваше дальше продолжать. Царевич-младший, я в отчизне, потому мне не править самому. Есть ведь старшие братья, их уж приняли в зятья. Сам правитель Междулесья, выдав замуж дочь Олесю, до морского царства царь отдал он с приданым ларь, где сокровищам нет счета, но с условием всего-то, что и зять, и дочь Марина станут жить в морской пучине. И если так, как говорите, рад за братьев я событий этих я не знал, не ведал, но коль так, то я уеду после свадьбы в край родной, буду править там с женой, чтобы царство расцветало, чтобы всем всего хватало.
Вот и завершилась сказка, потускнела где-то краска на картине королевства тридевятого, что с детства было нам знакомо всем. Вновь играет на холсте в прятки тонкий лучик света, на загадки все ответы были найдены герои, обрели свое все трое. Вновь поверженный злодей, показали чародей чудеса свои. Все же, хоть добро и зло похожи, и не сразу отличишь, в чем же разница, ищи ты ответ в себе. А сказки приоткрыть помогут маски, спрятав истину меж строчек, мы же в сказке ставим точку.